6 марта в клубе детского и юношеского творчества Звездные выбирали лучших певцов. За победу боролись 12 конкурсантов, воспитанников кружка детской эстрадной песни, которым уже 11 лет руководит Ольга Томасова. Участники конкурса Звездный голос соревновались в вокальном мастерстве и артистизме за право представлять Бердянск на областном фестивале детского и юношеского творчества «Таланты твои, Запорожский край». Поскольку конкурс Звездный голос проходил в канун Международного женского дня 8 марта, он стал и своеобразным. Разным подарком поздравлениям для всех присутствовавших женщин, и, конечно же, для мам и бабушек и юных певиц. Среди почетных гостей конкурса были также депутаты Горсовета Владимир Безверхий и Виктор Кальчев, которые входили и в состав жюри. Они поздравили всех девочек и женщин с 8 марта и пожелали удачи юным исполнителям. Конкурс «Таланты твои Запорожский край» проводится ежегодно, но в номинации «Вокал» воспитанники клуба «Звездные» участвуют только второй раз и уже могут похвастать призовым местом. В 2013 году вокально-инструментальный ансамбль клуба вышел на областной этап и занял почетное третье место. В нынешнем вокальном конкурсе участвуют дети от 7 до 14 лет. Как рассказала нам руководитель кружка детской эстрадной песни Ольга Томасова, на нынешний конкурс участники сами подбирали себе репертуар. Готовились они и отдельно дома, вот, ну, недели две, наверное. Я им дала на свой вкус, на свой риск, на свой вкус – вот отбирать песенки. Но они, конечно, совет, советовались со мной. Есть такие дети, которые пошли, как говорится, против меня, и вот захотели спеть именно вот свою песню любимую. Вот эта девочка, которая пела «Желтые тюльпаны», она сама эту песенку предложила, и даже до слез дошло дело, что она расплакалась, вот я хочу, она мне нравится, и все. Песня, да, не по возрасту, ну дитё захотела спеть, я не отказала ей в этом. Стоит отметить, что юные певицы – аматоры. Они не занимаются в музыкальной школе. Да, они не все они, как говорится, вытягивают, дотягивают. Ну, главное – желание, стремление к чему-то лучшему, правильно? Одна из участниц конкурса, Анищук Саша, занимается вокалом уже 6 лет. В 2014 году она уже участвовала в вокальном конкурсе Заряныца в Запорожье. В нынешнем году девочка снова решила попробовать себя в вокальном конкурсе и исполнила украинскую песню люблю очень Украину. Выбрала для себя именно эту песню, потому что она мне нравится, я патриот. Э -э. Как называется песня? «Це моя земля». Еще одна участница конкурса – Мирошниченко Ульяна. Она исполнила песню о маме. Я этой песней хотела поздравить маму, потому что моя мама для меня самая лучшая в мире мама. Я ее очень люблю. Я даже для нее стих сочинила. Мамочку свою я очень люблю. Мамочке своей цветы подарю. Когда мама со мной, в небе солнышко сияет. Когда мама со мной, в поле цветы расцветают. По словам Ульяны, она очень любит петь и мечтает стать певицей. Я занимаюсь в вокальном кружке Зориным уже два года. Я очень люблю петь. Я дома постоянно пою, пою. Мама уже возмущается. В прошлом году девочка также участвовала в запорожском вокальном конкурсе «Заряныться». Конечно, Ульяна надеется на победу в нынешнем году и мечтает достойно представить Бердянск на областном конкурсе. В ходе праздничного концерта жюри выбрало четырех исполнительниц, которые в конце марта будут участвовать в городском туре песенного конкурса «Таланты твоей Запорожский край». Представлять клуб «Звездные» будут Беспалька Алина, Мирошниченко Ульяна, Дрянева Мариана, и Анищук Александра. Если девочки смогут победить, то в апреле отправятся в Запорожье на областной песенный фестиваль.